Лукашенко предает Путина, Россия перебрасывает новые силы в Украину через Мариуполь, а в Молдове исторический день. Выборы президента и референдум. В эфире «Нехта» самые важные и интересные новости к этому часу. Масштабная подготовка к новому штурму и атаке. Армия РФ направляет новые силы на юго-восток Украины. Когда может начаться новое наступление? Нас ждут гораздо более активные штурмовые действия сбоку Российской Федерации. Лукашенко проводит тайные переговоры с Западом. Что скрывает Минск от Кремля? Очень сложные, тяжелые, но интересные переговоры с представителями западных государств. Война в Украине может выйти за пределы нынешних границ, если против ВСУ пойдут северокорейцы. Неутешительный прогноз. Друзья, всем доброе утро. Буду рад вашему лайку, подписке и репосту. Вы прекрасно знаете, что для нас это очень важно. Оставляйте также свои комментарии и спасибо вам за обратную связь. Об актуальных и важных событиях прямо сейчас начинаем. Кремль перебрасывает новые подразделения российской армии в Украину. Передвижение военных, в частности, фиксирует во временно оккупированном Мариуполе. Кроме того, в Мариупольско-Бердянской агломерации в данный момент во всех лагерях российских военных и на полигонах происходит подготовка оккупантов. Вероятно, что уже на следующей неделе армия РФ предпримет новые попытки наступления и штурма позиций ВСУ. Об этом в эксклюзивном интервью «Нехта» рассказал советник мэра Мариуполя, уроженец этого города, а также глава аналитического центра оккупированных территорий Украины Петр Андрющенко. По его словам, только лишь через Мариуполь прошло порядка 5000 российских военных за короткий срок. Все это говорит о том, что, в принципе, к концу следующей недели нам следует ожидать активизацию россиян на запорожском направлении, активизацию россиян на северном направлении, возможно, на Кураховском направлении. Почему? Потому что вот Мариупольско-Бердянская агломерация, она будет в значительной мере не участвовала, например, в наступлении, вот эти подготовленные подразделения не участвовали в наступлении на Угледар, но участвовали в наступлении на севере области, в том числе и в наступлении в Луганской области, в купенских операциях, а местами и в курских операциях. Поэтому вот эта вот оперативная пауза, которая сейчас длится у россиян, которую они используют для накопления резервов, для подготовки новых подразделений, вот-вот подходит к стадии окончания, поэтому думаем, что вот следующая неделя, конец следующей недели, возможно, через неделю нас ждут гораздо более активные штурмовые действия сбоку Российской Федерации. Беларусь отправляет свои войска в Россию. В заявлении Минобороны республики, которая подчиняется Лукашенко, говорится, что военные намерены перенять опыт у российских военных. Обучение пройдет в одном из учебно-боевых центров. Где именно, в Беларуси не уточняют. В ведомстве Хренина говорят, что армия Лукашенко увидела уже, далее цитата, как внедряется опыт специальной военной операции на практике подготовки войск. Сегодня мы начинаем следующий этап. Отправляем военнослужащих из соединений и воинских частей, чтобы они могли перенять передовые методики подготовки войск для дальнейшего внедрения их в практику подготовки своих воинских частей. По прибытию домой они смогут довести до своих командиров подразделений все то лучшее и новое, что есть в практике вооруженных сил России. Лукашенко жалуется на тяжелый непубличный день и тайную встречу с представителями Запада. Причем переговоры с ними называет интересными, но не озвучивает фамилии тех, кто же решился на встречу. Очень сложные, тяжелые, но интересные переговоры с представителями западных государств. И я, разговаривая с ними, понял, насколько внимательно они наблюдают за нами. Насколько придирчиво они ищут, изучают наши ошибки и наши успехи. И когда нет средств массовой информации, они говорят честно и откровенно. Вы знаете, богатейшие страны были представлены, они нам завидуют. Лукашенко не раскрыл деталей переговоров, но, напомню, накануне появлялась информация, что Минск посещал представитель Госдепартамента США, где у него в том числе состоялись встречи в Министерстве иностранных дел. Такую информацию со ссылкой на свои источники публиковал Белсат. Какие переговоры проводит Лукашенко с Западом, в то время как Путин остается нерукопожатным? Как вы считаете? Возможно, речь идет о предательстве? Напишите свою версию в комментариях. А я пока напомню, что аналитики часто
часто называют Лукашенко человеком, который сидит на шпагате. С одной стороны, у него своя игра с Западом, с другой – с Россией, в частности, с Путиным. И эти отношения с Кремлем непросты. Лукашенко неоднократно кидал своего друга, обманывал и бросал колкие фразы в адрес российского диктатора за последние как минимум 2 десятилетия. И в этом есть определенная подоплека. Согласно воспоминаниям Станислава Шушкевича, первого руководителя независимой Беларуси, во второй половине 90-х годов Лукашенко строил серьезные планы и мечтал занять место Ельцина в Кремле. Тогда Лукашенко даже ездил по регионам и пытался завоевать симпатию губернаторов и местных жителей. По данным аналитиков, эти желания не исчезли и после того, как кресло занял Путин. О реальных взаимоотношениях двух злейших друзей и что на самом деле скрывается за их несчастным союзом, вы можете узнать благодаря документальному фильму «Нехта. Лукашенко кинул Путина». Ссылку найдете в описании под этим видео. Белорусские политзаключенные не должны быть разменной монетой для Лукашенко. Об этом заявила лидер демократических сил Беларуси Светлана Тихановская. По словам главы Объединенного переходного кабинета, Лукашенко лишь делает вид, что освобождает политзаключенных. На самом же деле в Беларуси репрессивная машина не остановлена, и за решетку отправляют всех инакомыслящих, которые либо посмели сказать не то слово в адрес Лукашенко, либо же 4 года назад принимали участие в протестах после президентских выборов. На этих людей, напомню, силовики Лукашенко буквально ведут охоту. Демократические силы и народ Беларуси едины как никогда, потому что у нас есть общая цель – освободить наших любимых, наших друзей из тюрем, освободить наших политических заключенных, а также провести свободные и справедливые выборы. Они захватывают все больше и больше заложников, чтобы продать их за большие деньги. Но мы просим наших демократических партнеров: не торгуйтесь, не заключайте сделок с Лукашенко, потому что он может продать одного из 300 человек, но задержит вдвое больше. Недавно Лукашенко освободил 115 человек. За тот же период времени он задержал 140 человек. Если северокорейские военные начнут воевать против ВСУ, то война может выйти далеко за пределы нынешних границ. Об этом заявил украинский министр иностранных дел Андрей Сибига. В этом же уверен и французский глава МИД Жан-Ноэль Барро. Он более точно называет направление расширения войны. Поддержка Северной Кореи российской военной кампании известна уже давно. Тем не менее, это было бы чрезвычайно серьезным, потому что это перевело бы конфликт на новый уровень, к очередной стадии эскалации. Это также было бы в определенном смысле экспортом этого конфликта России в Азию. Но, если позволите, это стало бы подтверждением того, что Россия Владимира Путина испытывает огромные трудности с прорывом украинской обороны и сопротивления, до такой степени, что ей приходится обращаться к Северной Корее за отправкой подкреплений. Напомню, что накануне в Центре стратегических коммуникаций Украины опубликовали видео, как утверждается, снятое на Сергеевском полигоне, это Дальний Восток РФ. И там уже находятся военные КНДР, которые получают российское снаряжение. Кроме того, разведка Южной Кореи сообщала, что Северная Корея собирается отправить на войну против Украины 12 тысяч своих солдат. В Молдове стартовали президентские выборы и референдум. События называют историческим. Граждане страны, в частности на референдуме, могут закрепить в Конституции курс Молдовы на вступление в Европейский Союз. Внимание мировой общественности приковано к событиям в этой соседней с Украиной стране. Фаворитом на президентских выборах называют действующего президента Майю Санду. Однако к ней накопились претензии среди населения. Аналитики говорят о том, что, вероятно, придется проводить 2 тура выборов. Интрига является и то, кто выйдет вместе с Санду во второй тур. Среди оппозиционных сил сейчас наблюдается напряженность и неопределенность, пишет BBC. Там также уточняют, что парадоксально, но источником довольно больших проблем для молдавской власти в это воскресенье может стать инициатива, задуманная командой Майи Санду. Речь идет о референдуме по вопросу вступления Молдовы в Евросоюз. Сторонники Санду уверены, что любой результат этого референдума будет иметь исключительно политическое значение, так как не сможет ускорить продвижение Молдовы к обретению членства в ЕС. Напомню также, что в Кремле активно следят за событиями в Молдове. Пророссийские силы неоднократно пытались расшатать ситуацию в стране. Вице-премьер Молдовы заявила, что Россия потратила 100 миллионов евро на попытки сорвать выборы.
в стране. Россияне отказываются от Крымского моста и пытаются создать альтернативный путь, который улучшит военную логистику. На этой неделе в РФ заявили об открытии части трассы, которая соединит Ростов с оккупированным Мариуполем. Подали все так, будто строили все с нуля. На самом же деле переделывали старую дорогу. На данный момент известно о введении в эксплуатацию участка длиной 10 километров от границы с Ростовской областью и до города Новоазовск. Тем временем в Украине говорят, что большую обеспокоенность вызывает не этот участок дороги, который является частью так называемого сухопутного коридора в Крым, а ремонт железной дороги, которую оккупанты взяли под контроль после захвата Угледара в Донецкой области. О том, что происходит с логистикой путинской армии на юго-востоке Украины, мы также поговорили с главой аналитического центра оккупированных территорий. Важна ли эта дорога? Да, очень. Если тут большая победа в том, как преподносят это россияне, нет. Поэтому и пафоса так много, потому что надо хоть из чего-то делать победы. И более угрожающая ситуация, например, с железной дорогой, да, которая действительно намного важнее россиян. И снова, вот они без анонсов уже начали потихоньку, за нашей информацией, ремонт участка дороги от Волновахи до Розовки, которые не могли до того запустить, пока мы контролировали Угледар. Вот это угрожающая ситуация, потому что фактически на сегодняшний день у них в руках, у россиян, железная дорога, которая связывает Ростов и оккупированный Крым, и фактически нивелирует всю важность и уникальность Крымского моста, как, скажем, инфраструктурного объекта. Железная дорога будет использована на 100% как военная логистика. Быстро, большой объем грузов можно сразу перевозить, большое количество живой силы можно сразу перевозить. Абсолютно практически безопасно ты это делаешь, гораздо безопаснее, чем автотранспортом. То есть тяжелее зафиксировать, сложнее поразить и нанести поражение с точки зрения движущейся цели. Друзья, на этом все. Не забудьте оставить свой комментарий и лайк. Мы же с командой продолжаем следить за самыми важными новостями. Оперативную информацию от Нехта ищите, как всегда, в наших телеграм-каналах или на платформе X. Спасибо вам за доверие и то, что остаетесь с нами. До новых встреч и хороших вам новостей.